Этот байкер увидел крошечного котенка прямо на дороге. Другие водители не замечали рыжее чудо и запросто могли его раздавить. Но наш герой незамедлительно бросился на помощь спасать маленькую кроху. Он бежал к котенку, давая сигнал другим водителям, чтобы они снизили скорость. Водитель автомобиля также припарковался и побежал на помощь. Вместе они подошли к этой крохе и осмотрели его. Котенок был страшно напуган и не понимал, что происходит. Водитель автомобиля проявил настоящее милосердие и решил забрать кроху домой. Если бы тоже взяли котенка, поставьте лайк и подпишитесь на канал.